Здравствуйте, уважаемые друзья! Продолжается информационный час ГТРК Вологда. Меня зовут Тигран Оганян. И сегодня мы поговорим о теме, которая, наверное, самая важная весь последний год – это вакцинация от коронавируса. И поговорим мы сегодня об этом с гостями в нашей студии. У нас Татьяна Юрьевна Курганова, главный эпидемиолог Департамента здравоохранения области. Здравствуйте. Здравствуйте. И Евгений Юрьевич Рузанов, главный врач Шекснинской центральной районной больницы. Добрый день. Ну, для начала давайте подведем небольшие информационные итоги того, как проходит вообще вакцинация сейчас. Накануне было сообщалось, что 100-тысячного пациента привили от коронавируса. Об этом на оперативном совещании в правительстве области заявил губернатор. План вакцинации выполнен на 19 почти процентов. Правительство рассчитывает, что к концу августа будет привито 60% населения. Сейчас в регионе работает 144 прививочных пункта, в том числе в крупных торговых центрах Вологды и Череповца. Количество вакцины, которая поступила в регион, всего было осуществлена 31 поставка, поступило 127 446 комплектов. В ближайшее время ожидается поставка еще 35 600 доз. Вакцины достаточно. Ну что ж, и начнем, наверное, Татьяна Юрьевна, с вас. Вот давайте чуть расшифруем вот эти данные. Итак, сколько человек, вот не в процентах, а в количестве людей привиты в области, сколько получили первую дозу, сколько уже обе дозы? Действительно, на территории Вологодской области проводится массовая прививочная кампания против новой коронавирусной инфекции. И по итогам буквально на вчерашний день в регионе уже получили первую вакцинацию 101 тысяча волокжан, вторую вакцинацию уже получили порядка 80 тысяч волокжан. Поэтому, конечно, те планы, которые стоят перед нами, озвучил губернатор Вологодской области, это 60% охват. Мы понимаем, что этот план составляет на сегодня 541 тысячу прививок мы должны медицинская общественность сделать. И, конечно, чем раньше люди получат вакцинацию, тем раньше создастся у нас коллективный иммунитет, и мы действительно сможем противостоять распространению инфекции на территории нашего региона. Ну вот сразу вопрос. Постоянно все говорят о коллективном иммунитете. Что это такое коллективный иммунитет? Ведь привиты будут вот только 60%, да, это больше половины. Но достаточно много людей еще останутся непривитыми. Как это коллективный иммунитет? Коллективный иммунитет, когда действительно население будет защищено у нас максимально, и в этой ситуации даже те, кто будет не привитые, они будут защищены, так как не будет передачи вируса от человека к человеку. Поэтому чем больше людей будет привито, тем создастся так повсеместная защита населения от популяции, так скажем, нашего региона, от распространения инфекции. В этой ситуации вот при 60% будет уже создано условий, чтобы вирус не передавался от человека к человеку. Имеется в виду, то есть все будут защищены, не будет заболевания. То есть, условно говоря, я прихожу в какое-то там место массового скопления людей, будет гораздо меньше шансов встретить человека, который может заразить. Верно, да. И, соответственно, вот эта вероятность, она минимизирована будет низкая, будет у нас, в зоне риска будет массовой заболеваний. Хорошо. Евгений Юрьевич, давайте теперь с вами поговорим. Вот мы вас пригласили не только потому, что вы главный врач центральной районной больницы, хотя об этом тоже поговорим, как там в районах обстоит ситуация, но и то, что вы по совместительству, если можно так сказать, да, видеоблогер. То есть я вот видел, вы ведете видеоблог о том, что такое вообще вакцинация, и как это происходит. И у меня вопрос, зачем вы это делаете? Ну, идея не нова. ВКонтакте вообще разъяснительную работу веду уже достаточно давно, с 2014 года. Ну, из-за того, что сейчас очень много мифов по вакцинации, подключился именно к этому вопросу. Мифов чрезвычайно большое количество, особенно сейчас, когда у нас на постсоветском пространстве большое количество теорий именно заговора. И из-за этого такие мифы возникают, за которых просто за голову хватаешься. Да, то же самое чипирование. И когда разъясняешь такую работу, эффективность, конечно, получается очень высокая. То есть люди смотрят, понимают, что это миф, и перестают ему верить, и приходят вакцинируются. А как вы это оцениваете, что вот, ну, эффективность я имею в виду, что вот да, люди действительно поняли. Было такое, что кто-то пришел и сказал, знаете, я вот раньше думал вот так вот, а теперь вот я вот вас посмотрел и думаю вот по-другому. Именно так и происходит. Ну, эффективность какая? То есть, например, выкладываю видеоролик, люди его смотрят, и сразу на следующий день записывается гораздо большее количество людей.
То есть у вас прям как рекламная кампания, как маркетинг, да? Вы видите результат работы информационного сообщения прям вот реально. Все так, это именно так и происходит. То есть, например, если в нашей стране сейчас существует комитет по борьбе с лженауками, как только они выкладывают какую-то информацию, у людей сразу по всей стране меняется мнение. О мифах мы еще поговорим. Сейчас давайте немножечко вот о конкретике. Какие вакцины доступны в Вологодской области? Вот, кстати, вот в том числе вот вы в видеоблоге рассказываете там и про AstraZeneca, и про другие, там, Pfizer. Их же, насколько я понимаю, нет в стране, у нас же только отечественные, да? И Да, вообще в области. действительно, да. В регионе у нас на сегодня имеется 2 вакцины. Это первая вакцина Гамковид-Вак, и количество ее практически составляет массовое поступление. Она в приоритете у нас поступает. И вторая вакцина – это Пивак Корона, и мы ее получили около 10 тысяч доз всего. Поэтому, конечно, мы сегодня проводим иммунизацию Гамковид-Вак или Спутник Ви, как ее называют в сокращенном варианте. И основная масса всех прививок выполнена именно этой вакцины. И вот Олег Александрович сказал, что в ближайшее время мы ожидаем поставку 35 тысяч доз. Это Спутник Ви, Гамковид-Вак поступает. Скажите, а какова эффективность этой вакцины и как она вообще высчитывается? На сегодня все вакцины, которые у нас используются, они зарегистрированы в установленном порядке. И при регистрации одно из самых главных условий – это проведение клинических испытаний данных вакцин. Эти вакцины прошли клинические испытания все, и эффективность их вся была просчитана и изучена, проведены дополнительные исследования, и вносятся изменения в инструкцию, и в инструкции они указываются. То есть ничего такого придуманного в этом нет. Все это взвешенные действия, которые подтверждены именно на уровне доказательной медицины, проведены исследования крупные. Поэтому на сегодня опасений в области эффективности и безопасности данных препаратов нет. И второй, наверное, плюс, который мы уже сегодня честным лицом говорим и отвечаем, что мы выполнили уже 100 тысяч иммунизаций. Это, в принципе, большой уже пул, который мы сделали, медицинские организации. И четко видим, что данная иммунизация действительно она безопасная и действительно она эффективная. Поэтому бояться и слушать каких-то вот разнотолки, там непонятно, что происходит, уже период этот пройден для нас, и на сегодня медицинская общественность четкая и ответственная, я думаю, Евгений Юрьевич это подтвердит, что на сегодня данные вакцины, они себя хорошо зарекомендовали, Спутник Ви, он идет хорошо, население воспринимается абсолютно хорошо, и мы не видим ни одного случая поствакцинального осложнения, которое возможно в поствакцинальном периоде на любое введение любой вакцины. На сегодня нет, но видим вакцинальные процессы поствакцинального периода, реакции, которые укладываются все в те же самые показатели и, в принципе, характеризуют любой вакцинальный процесс. Поэтому на сегодня вакцину мы получили эффективную и безопасную. И вот, Евгений Юрьевич, вас хотел спросить. Я видел у вас в серии, в блоге очень такой понятный ответ на вопрос, который тоже очень многих волнует. Вот хотелось бы для нашей аудитории продублировать. Вот 91% эффективность вакцины. Что значит, вот если вы попали в 9% эти, которые вот неэффективны? Да? Что это значит, к чему это приводит? 9% это означает, что человек, возможно, заболеет, но при этом точно на 100% это заболевание не будет проходить тяжело. То есть не потребуется госпитализация, ну и, соответственно, не будет летального исхода. Ну, то есть это так, если совсем коротко, то даже если вы не попали, там, условно говоря, в 91%, что вы не заболели полностью, все равно будет легкая форма. Будет легкая форма. Хорошо. Ну и такой несколько провокационный вопрос, как ни странно, слышал уже довольно от многих, вот по поводу, опять же, возвращаясь, может быть, отчасти к коллективному иммунитету, количество заболевших снижается, причем снижается оно так, ну, достаточно стабильно, да? Зачем тогда продолжать иммунизацию, зачем это делать, тратить деньги и так далее? На самом деле мы сейчас находимся между второй и третьей волнами. То есть третья волна уже в других странах началась и по некоторым регионам России тоже. Поэтому именно сейчас самый удобный момент для того, чтобы провести вакцинацию и себя защитить. То есть, наоборот, нужно делать, и более того, именно сейчас нужно делать как можно да, больше. потому что к осени будет третья волна. Мы еще дополним все-таки сказать, да,
Пиковые величины заболеваемости мы прошли. Это очень важно. Но каждый день в Вологодской области регистрируются случаи коронавирусной инфекции. Да, это от 30 до 40 случаев в день. Возбудитель находится в популяции. Он взял тайм-аут благодаря тем мероприятиям, которые мы совместно все проводили. Но он на сегодня циркулирует. Поэтому опасность распространения его, она остается. Кроме того, на сегодня мы с вами входим в так называемый летний период. Это массовых отпусков, каникул, когда волей-неволей мы отдыхаем, мы выезжаем, мы циркулируем, мы ездим по всей, на сегодня курорты. Люди со всей страны. И там встречаются люди со всей страны. А ситуация даже у нас в Российской Федерации, она неоднозначна по разным регионам. И здесь встреча с возбудителем, опять же, она может быть сюрпризом, это произойдет, когда мы не отдохнем, а наоборот получим койку, и те осложнения, которые возможны и реальны. И, конечно же, вот сейчас все благоприятные условия, когда можно сделать эту прививку. Это очень важно, когда вот сейчас в коллективах можно сделать иммунизацию, можно сделать в своей поликлинике, в своей центральной районной больнице, и спокойно уже идти, ехать на дачу, в гости к друзьям и думать о том, что ты защищен. Но, опять же, соблюдая меры, те профилактики, которые рекомендованы для каждой территории. Поэтому очень важно то, что мы видим, происходит в странах, которые близлежащих наших странах. У них новая волна, Евгений Юрьевич сказал, что это все возможно, потому что вирус, он имеет свои, скажем так, периоды развития, у него пик, спад, а после каждого спада идет новый подъем заболеваемости. Ну, я вот, конечно, не силен в вирусологии, но, насколько я понимаю, вот такое общепринятое мнение, что именно когда из разных регионов встречаются носители, встречается вирус, происходит мутация этого вируса. И вот мы знаем, что сейчас, ну, все говорят о том, что вот самые страшные, да, новые мутации, появившиеся британский так называемый штамм и индийский штамм, там вот все видели по телевизору, что там происходит, какие ужасы. Насколько вакцина, вот эта вот, та, которой мы прививаемся здесь сейчас в Вологде, в Вологодской области, помогает от новых штаммов? Может ли она помочь? На сегодня есть информация от главного государственного санитарного врача Российской Федерации, что наши вакцины, проведены исследования, и они защищают от британского вируса и южноафриканского вируса. Еще южноафриканский. Да, то есть поэтому это еще вот один плюс, что на сегодня наши вакцины, которые они несут в себе возможность выработки иммунитета именно к определенным частицам вируса, позволяет нам вот именно защищаться и от мутирующих штаммов. Но, конечно, ситуация может быть меняться, это естественно. На сегодня у нас циркулируют вирусы пока те, которые были в Российской Федерации, то есть он-то вирус никуда не ушел, и он также остается, поэтому, естественно, нужно прививаться. Хорошо. Ну и, Евгений Юрьевич, давайте вот к самой интересной теме, к мифам о том, чем может грозить вот эта вот вакцинация. Ну вот о чипировании, я думаю, можно не говорить, это понятно, что это где-то из разряда там ненаучной фантастики. Но вот есть, я слышал, про побочные эффекты очень много говорят, да, говорят, что вплоть там до летальных исходов. Ну и, конечно же, про бесполезность, что как бы это не помогает, что вот как это можно, как разубедить людей в этом? Значит, по порядку. Первый – это неэффективность. Ну, сейчас на данный момент уже мы видим в странах, где вакцинация проходит массово, например, Израиль, уже идет снижение темпов заболеваний именно за счет вакцинации. Есть небольшая страна рядом с Италией, там у них вообще полностью снимаются ограничительные мероприятия, потому что очень большое количество населения вакцинировано. В плане побочных эффектов. Ну, на секундочку, у нас в мире спутником ВИ вакцинировано более 20 миллионов человек. В России больше 10 миллионов. Собственно, какие нужны еще доказательства, если нет у нас летальных исходов? Все побочные эффекты укладываются в те, которые в инструкции. И они вообще-то должны быть, то есть это встреча организма с вирусом, и иммунитет так отработал. Это даже хорошо, что они появляются. Вот. И сейчас, например, если там про какие-то смерти кто-то говорит, да не зафиксировано ничего этого. То есть при проверке ситуации ничего такого нет. Это всего лишь, ну, просто выдумка. Ну вот, знаете, бывают люди такие
что называется, как бы это корректнее, упрямые, так скажем, да, которых слова не разубеждают. Как с ними быть? Вот они продолжат, допустим, не прививаться. Ну, это разговор вообще не только о прививке от коронавируса, да, это такое движение антипрививочников, да, как мы знаем, оно существует, там, которые там, и детей не прививают. Вот если они не будут прививаться, то что будет? Можно ли будет достичь вот, коллективного иммунитета и могут ли они повлиять как-то на общую ситуацию? Ну, скорее всего, они попадут вот в эти 40%, которые запланированы. Ну, значит, у них будет протекать заболевание, у них, скорее всего, будут какие-то тяжелые осложнения. То есть сейчас у нас из осложнений это ухудшение хронических заболеваний, это приобретение, скажем так, новых. И очень важный момент, так называемый постковидный синдром, который протекает большое количество месяцев, и мы даже не предполагаем, как его лечить. То есть так, по хвостам, как говорится, бьем, то есть лечим симптомы, но не более того. А что это значит постковидный синдром? Как он Это, как проявляется? правило, одышка, тахикардия, тяжелые эмоциональные нарушения, то есть психонаркодиспансеры, они уже завалены такими людьми, в общем-то, очень-очень тяжело. А по факту, когда мы начинаем исследовать этого человека, объективных причин для заболевания это нет. И, как правило, это происходит через какое-то время и, кстати, возникает после легкого перенесения ковида. То есть человек неделю посидел на больничном, просто с температурой, да, потом выявляется у него, допустим, ковид, там антитела, а через некоторое время он приходит с жуткой одышкой, нетрудоспособен, сердцебиение за 150, эмоциональные или психические нарушения, и вот тут уже лечение длится месяцами. То есть прививку делать все-таки надо? Безусловно. Так, а вот скажите, насколько безопасно самому принять решение о том, что вот да, я пойду и привьюсь? Вот сейчас тем более это доступно там в торговых центрах, то есть не советуясь с врачом. Можно ли это вообще делать? На самом деле сегодня проходит у нас массовая иммунизация, прививочная кампания. На сегодня практически нет противопоказаний к проведению иммунизации. И в любом случае мы, являясь представителями медицинской общественности, заверяем о том, что мы принимаем все меры по безопасности проведения иммунизации. И перед каждой вакцинацией, перед каждой прививкой обязательно осуществляется осмотр. И, естественно, здесь заполняет пациент анкету, в указывает и свои соматические заболевания, и обсуждает с доктором или с фельдшером, либо с медицинским работником о имеющихся возможных противопоказаниях, и принимается это решение. Кроме того, естественно, при принятии решения о проведении вакцинации, в любом случае, если есть какие-то сомнения, то рекомендуем обратиться к своему лечащему врачу. Ну и вот уточнение для людей, которые старше 65 лет. Можно ли им вакцинироваться вот этими вакцинами? Нужно. И можно ли это делать без консультации с врачом? На сегодня мы говорим «нужно». Это первый приоритет, который сегодня подлежит иммунизации. Ну, потому что для них болезнь опаснее всего. Эти люди, которые, извините, с марта месяца находятся на самоизоляции. Это вот действительно находятся они в таком состоянии. И это они именно группа риска по возникновению у нас тяжелых случаев заболевания. Поэтому, конечно, они подлежат в первую очередь иммунизации. И вот из этих 100 тысяч, которые мы уже сделали, 56%, то есть каждый второй, это лица старшего возраста. То есть на сегодня у нас даже проходит иммунизацию, это лица, которые старше 70 лет. И в нашей статистике 4 человека, которые старше 90 лет привились, пожелали и действительно перенесли данную вакцинацию спокойно. Поэтому, конечно, в любом случае мы приглашаем именно эту категорию для иммунизации. Мы будем рады их привить, чтобы действительно сохранить их жизнь в этих сложных условиях. Поэтому настоятельно рекомендуем. Ага. Евгений Юрьевич, а скажите, вот как вы считаете, нужно ли проверять наличие антител после вакцинации? И если нужно, то зачем? Потому что вот многие говорят, вот я вот сделал, пошел проверять. А можно я скажу? Все-таки Ну, здесь, да. Вот еще раз вернусь к тому, что вот очень действительно лютует у нас и везде возможные слухи вот на эти антитела, мы гоняемся, обследуемся. На сегодня те исследования мы кумулируем себя и смотрим. А антитела у нас всего вот среди населения Вологодской области, те исследования, мы провели более 60 тысяч исследований целой по области, 25% имеют антитела, то есть 80% населения нашего без антител.
И заниматься вот этим, вот то, что сначала антитела, я пойду заплачу деньги, там, и что-то жду, каких-то результатов, мы теряем в этом время. На сегодня однозначно проходит массовая иммунизация против коронавирусной инфекции. Обязательного обследования на антитела не требуется для этого. То есть мы приходим и прививаемся. Если мы все-таки пошли обследование на антитела, период. и у меня есть антитела, зачем прививаться? Значит, антитела, они уходят и приходят. Дальше антитела зависят от тест-систем. То есть это такой субъективный на сегодня критерий, который нам ничего, только нашего какого-то вот я там, что какие-то антитела. Он пройдет через месяц в другую лабораторию, может получить совершенно другой результат. А вакцинация, она сегодня вот тот доступный метод, который позволит нам защититься довольно длительный период. Поэтому, конечно, изучение поствакцинального периода, это уже сделано. Не надо тоже вот увлекаться и заниматься вот, тем, что, в принципе, находится в призме медицинской общественности. И вот любое исследование должен дать назначение врач. То есть получается, что прививка – это более серьезная защита, чем абсолютно. Если вы переболели. Это серьезнейшая защита на сегодня. Сегодня ГАМ, ковид-вак, Институт Гамалея делает заявление, что они изучают поствакцинальную выработку длительности иммунитета и уже говорят о том, что 2 года защищает вакцина. Эпивак Корона на сегодня тоже Попова сказала, то, что данная вакцина защищает уже более чем на 8 месяцев, 10 месяцев. То есть, понимаете, идет вот наука, работает в этом направлении, и в инструкции четко выставлены те цифры о том, что мы защищается эффективность вакцины 91-94%. Немножечко, если мы вернемся к таким нашим традиционным уже вакцинам. Не успеем, к сожалению, у нас уже заканчивается эфирное время. Спасибо большое. Думаю, что главная мысль, которую мы вынесем из этого сегодняшнего эфира, это то, что прививаться нужно идти, и чем скорее, тем лучше. Спасибо большое. Всего доброго.